Ой, привет, друзья! Витя оделся как полярник опять. Слышите на улице, что творится? Ветер до 18 метров в секунду. Он дует, будь здоров. Тепло, хотя плюс 11 идет написано. Но ветер сильный. Верховые работы запрещены. А я там сегодня как раз кровлю должен делать. Ну, не знаю, что делать. Сижу вот. Думаю, попробовать, не попробовать. Там с листами-то андулина сдует, как кораблик полетишь. Посмотрим. Вечером в 6 часов дождик уже сегодня обещают. На выходные дождь по прогнозу. Вот так как-то. Суббота, шаббат. Работать. Сами понимаете. Привет, друзья! Сегодня целый день такое ветрище, что мы сегодня вообще ничего не снимаем. Вот даже на улицу выходить страшно. Прям сносит все. Я немножко там на грядках поколупалась, но это что-то невероятное. Со всех сторон дует, и такое впечатление, что тебя сейчас ветер подхватит и унесет. А Саша все равно залез наверх и говорит, мне надо обязательно навес закрыть, потому что там 2 дня, сегодня с вечера и до воскресенья, все, по-моему, даже до понедельника будет дождь. Говорит, чтобы меня доски не намочило, мне надо сделать. Вот, слышите, он там колотит. И слышно, наверное, как ветер дует. Вот я сейчас попробую, выйду на улицу, но, наверное, там поснимать, поговорить-то и не придется. Ну, попробуем выйти. 1, 2, 3. Он куда залез? Тебя там не сдует? Вот, даже не слышно ему ничего. Вот он решил. Вот он решил уже все закончить тут. Маленько осталось. Как не боится, страшно, жуть. Вот здесь вот за сарайками-то вроде и можно что-то говорить. А так, ветрища. Вот я весь огородик почистила от сорняков. Кучу золы раскидала. Осталось только Саше перекопать. Бутылки сегодня болтаются. Мелодия такая целый день. Вроде даже и дождичек накрапывает. Так на улице-то не холодно. Градусов, наверное, 12. Но ветер это что-то. Мне кажется, я такого ветра еще здесь не видела. Были ветреные дни, но не до такой степени. Сейчас время уже обеда. Пообедаем. Да, уже прибегал Гришка? Посидел, да пошел. Некогда с ним любить. Ну вот, а я и не видела, как он прибегал. Ну ничего, еще вечером прибежит. Прикрывая рукой, это ведь дышит будет. Ну пока не дует. Сейчас вот время обеда, пообедаем. Может, что-нибудь поговорим. 2 головы вам снимем, потому что на улице сегодня некомфортно. Несмотря на то, что на улице сильный ветер, дома сидеть не могу. Приготовила обед и вышла опять на улицу.
почистила клубнику. Ой, какой ветер. Вот так вот вдоль забора у меня клубника сидит. Это вот там на поле клубника такая заросшая, неухоженная была, мелкая. Я там летом заметила, какие кустики более-менее такие крупненькие. И вот осенью посадила сюда. Сейчас вот почистила, взрыхлила немножко и удобрения посыпала. Вот так вот все вдоль забора я посадила клубнику. И так вот там до конца. Просто Саша, когда копал септики и всякие ямы, траншеи для водопровода, земли много было, куда ее девать? Насыпал вот так вот вдоль забора. И вот я посадила клубнику. А вообще в хуторе огородные работы вовсю идут. Только что вот трактор там что-то пахал. Сейчас люди вот, видимо, картошку садят. Там вот белая машина стоит. Там садят картошку. О, уже навес весь накрыл. Только что ползал здесь. Уже где-то нету. И лестницы уже нету. О, что-то там пилит. Посмотрим, что он там делает. Что это вы делаете? Укорачиваю гвозди. Да? А что, они длинные, что ли? Ну там у меня упирается на трубу, да, кончик. Упирается в железку. Все. Это снимаешь шум ветра. Ну, сегодня ветреный день, а куда деваться-то? Ну еще шумный, сейчас я буду включать, беги отсюда. Обедать пойдем, обед готов. Давай, там не осталось 40 этих, забить и все. Ленточку. Красную ленточку Да. сегодня будем резать? Да. Ладно, я согласна. Так что обед твой подождет. А это, видишь, я успел даже до дождя. Да. Супер. А вроде немножко покапало и опять. Да. И стоит. И стоит. Я думал, не смогу. Ветер. Так вон че ветки как качаются. Все, беги отсюда. Вот. Тут целый огород у нее. Кошмар. Закончил я навес, слава богу. Закрыл. Вот у меня такая задумка была, чтобы с этой точки смотреть, чтобы она мне не перегружала пространство. Там елку также осталось видно. Ну, короче, чтобы покрытие в линейку получилось. Вот так оно, в принципе, и вышло. Ну, металл, конечно, потянулся. Что там, трубочка 20 на 20. Потянулся, она потянулась, видимо, под нагрузкой. И чуть-чуть прогиб-то все равно есть, появился. Не знаю, может, в будущем эту раскосы сделаю, конечно. Пока трубы нет. Потом поддомкрачу немножко вверх, и раскосы можно поставить там в поперечной балочке. Ну а так, в принципе, нормально. Главное, от града спрятаться, и хорошо. Ничего вроде не затенило, не очень так. Нормально. Я хочу спросить. Выключил свет специально, чтобы показать газ морковного цвета пламя. Первый раз такое вижу. Мы-то недавно газом пользуемся, как бы. У нас электрические плиты были. Вот тут, смотрите, какой цвет. Это или газ такой, или что? Вроде помещение-то у нас не загазовано здесь. Смотри, какой газ. Как морковка, да? Желтый, желтый. Что-то там что-то намешали не того. Опять, наверное, один воздух. Если у кого-то есть опыт пользования газа таким, расскажите, может, кто знает, от чего это такое бывает.
Ужас какой-то. Решила выйти на улицу, несмотря на ветер. Сегодня какой-то ураганный. Показать свое детище. Я как маленький ребенок. Купили игрушку новую. Он наиграться не может. Так и я построил свой навес. Обрадовался, скорее машину загнал сюда. Прицеп здесь пока поставил. Вот. Ну и... А как же? Надо же его попробовать. Значит, косяки есть. Первый косяк — это вот пришлось дополнительную доску. Здесь, видите, их 3 штуки рядом. Не рассчитал немножко, что стык у меня попал в воздух. А стык надо обязательно... Утки летают вон. А стык надо обязательно проколачивать, поэтому пришлось доску ставить. Второй косяк — это у меня было в планах разложить андулин при тихой погоде, все выверить ровненько, все прям в размерчике, а потом приколотить. А разложить нет возможности, потому что все ветром нафиг сносит. Улетают они. Пришлось по одному листу колотить. И видите, я в створ не попал. Мерил вот тут вот по 6 сантиметров от бруска, и все равно, видите, он там в конце. Пришлось выдвигать, потому что на нет уходит. Ну ничего, потом подровняю, подрежу аккуратно, и будет незаметно. А в дальнейшем, наверное, желобок придется делать. Почему? Потому что если капать будет здесь, наверное, грязь будет забрызгивать машину. Посмотрим. Что-нибудь сделаем. Вот, ну и, наверное, это, пожалуй, все. Немножко вот с раскладкой андулина не очень удобно получилось. Ну, бог с ним. Как говорится, это мой первый опыт по такому материалу. Был бы шифер, конечно, его можно было бы положить. Он тяжелый. Чтобы шифер поднять, усилия нужно. А андулин, он легонький, он как картон слетает. Вот эти вот, кстати, у меня листы. Вот тут раньше железо было, я решил шифером накрыть. Вот этот лист, который торчит, его ветром приподнимало. Пришлось мне его приколотить. А у меня опять немножко сползли. Так, ну ладно. На улице погода мерзопакостная. Пойду домой. Вот доски ушли. Тут уже можно будет порядок наводить. Как прежде у нас тут зона была. Столик, стульчики. Приятная обстановочка будет летом. Готовая? Готовы. Я за раз готовая, тогда говори. Ну, обещанные 2 головы. Вот именно, что ты обещала, вот тебе 2. Значит, сегодня 3 апреля, день заканчивается, ну, сумерки уже вот время 18:48 сейчас, да? В 7, наверное, уже темно будет, да? В 7 часов заката. Вот, кино сегодня 3-й телевизор у нас не показывает, заката не будет. Там вообще, рябь крупная идет и все. Да, там все небо затемнело. Ничего не видно. Вот, Гриша приходил сегодня, я наверху был, он там посидел, так вздохнул и пошел. Никто с ним не поиграл. Так вот. что привет он вам сегодня не передает. Любовь Григорьевна просила Грише привет передать. Я, к сожалению, комментарий прочитал уже после того, как он ушел. Завтра передадим, завтра, может, придет. Так, ну, с погодой, да, чтобы наш канал не превращать в прогноз погоды, про погоду больше не говорим. Ну ты когда скажешь, что про погоду не говорим, будут куча комментариев. Говорите, какая у вас на улице погода, Да нет, говорите. просто видишь, вот этот вот вопрос-то, он, ну, как бы, люди нас знакомые, прежде всего, да, когда мы переехали, наши знакомства, звонили там или писали на WhatsApp все время. А вы по снегу не скучаете? Да. Вот мы нынче вот точно по снегу ни грамма не соскучились. И своего краснодарского снега было. И... Слушай, а какая максимальная температура была у нас? А? Зимой? Ну Ну вот на новогоднюю ночь было 18 градусов. да ну тебе правильно. Зимой ты спросил. Минимальная тогда. Минимальная 16. Минус 16. Когда это было? Что было такое? Было. У нас здесь. Да. Ночью было. Днем-то не было, ночью было. Ну я что-то видимо, я сильно был пьяный тогда. Не помню. Ну не то, что пьяный, это была одна ночка, только такая холодная. Да. Ну как-то вот не отпечаталось, но снег отпечатался нынче. Ну ладно, раз обещали это про
про погоду не говорить, давай не будем про погоду. Мы по снегу не соскучились. Еще, значит, мы вот все время говорим, пойдем посадим, пойдем садить, да? Да. Нас поправляют, говорят, неправильно, надо сажать. Блин, ну не могу я себя переломать. И все, вот старался несколько раз, но ничего не получается. Когда начинаю говорить, сажать, мне сразу такое ощущение, что я прокурор. Что надо сажать? Всех сажать надо. Ну не могу, вот я не знаю почему. Ну как-то я и не задумывался раньше. Мы всегда говорили, мы поехали садить картошку. Нет, вот если бы мы с тобой познакомились, ты бы все время говорил сажать, а я бы садить, я тогда обратила бы внимание, что ты как-то не У так нас все так говоришь. говорят, видимо. А у нас вот все так говорят. Екатеринбург. Да, Или- Урал. Или мы валенки такие болотные, ничего не знаем, или черт что знает. Поправьте, если что нас. Да. Но я как-то никогда, мне ухо не резало. Могу сказать сажать, могу сказать. Ну, чаще говорим садить, да? Да. Как-то не знаю. Вот это у нас это дефект такой опять. Это Дефект Ричи. не речь даже, а дефект такого этого менталитета местного. Да. Такое это самое. Вот, поэтому, ну, не знаю, как-то. Вот, так что сегодня мы долго не будем говорить. Мы же вместо этого третьего телевизора 2 головы включали. Да, Поэтому- чтобы вас сильно не утомлять. Да. Но что-то я еще хотел сказать, ну забыл, как всегда. Про это. У меня тут бофоцилоз какой-то. Какой бафоцилоз? Что ты Ну, договариваешь? какое-то такое страшное слово там. Скажи, как вот это вот называется. Ну, умно, по-умному-то скажи. Что? Ну, вот это краснота-то. Я не знаю. Ты, блин, комментарий ты читала там. У меня, короче, тут вот эта природная штука, я не, как сказать, Ты на солнце не сгораешь, это у тебя всегда. ну так? вот это вот вены у меня всегда, это, представляете, у меня было все в 6 раз страшнее. Мне когда было 40, У тебя сосудики красные да, выступали. я прям. весной тут просто умирал, у меня начинало все опухать, и я это списывал на весеннюю пыль. У нас всегда пыльно по весне было, и вот когда яркое солнце на Урале, и пыль, и у меня всегда раздражение, у меня какие-то аллергические такие раздражения были на лице, я списывал это на это. Потом меня врачи начали признавать там какое-то системное заболевание, потом оно не подтвердилось, это системное заболевание. Потом еще что-то, потом в конце концов я плюнул на все это, мне это надоело, и сейчас живу вот как обычно. Нет, тебе врачи говорили, на солнце ни в коем случае, тем более на юг ехать ни в коем Да, случае. а мне всегда вот на юге было. А ты как на юг съездишь, ты потом месяца 4 даже не вспоминал про это. Да, меня всегда это мучило перхоть, раздражения на голове какие-то. И вот эти вот, помнишь, вот тут вот все время Да, мазал ты, этим. ты никогда без мазилок не Ну, обходился. белосалик, каких я только мазей не перепробовал. Да. У меня всегда вот здесь раздражение было весеннее. А как на юг съездим, на море отдохнем, я приезжал как персик. Да. Такого персикового цвета, такое лицо было всегда. И ничего не зуделось, ничего не чесалось. И я врачам не говорил никогда, но они и не спрашивали. Вот, я же... Ну, а самое интересное, сейчас мы год прожили, мы забыли тебя мазать мазилками-то. Мы никакими тебя мазилками не мажем. Ну, я уже давно от этого, как вот стали мы это самое, уже как-то не так. Так что, ну что, будем прислушиваться, конечно. Вот. А собачку все равно не возьмем. Нет, собачку не возьмем. Вон, Наталья Ивановна по это все еще слезу гоняет иногда. Да, вчера у меня что-то прям такие воспоминания слезливый про день, нашу да. белую кошечку, про Анфису прям нахлынули, даже слез было. Сколько мы же животных перехоронили. И еще я больше не хочу такое переживать. Нет. У нас вот осталась одна Сонечка. И Фома помер. Она уже старенькая. Фома тоже. ушел, собачка у нас была. Ушел и помирать и не пришел. Маленькая собачка величиной с кошку. Его называли, это ваша собачка для души. Ну почему? Побольше кошки. Ну да, Ну, с он кошкой. 16 лет прожил. Ну, такой спокойный был, такой помесь дворовая такая вообще. В общем, животных нет, мы больше не хотим себе эти такие вот проблемы. Но мы Переживания. еще, С видите, возрастом тем более да, переживания. мы еще очень мобильные, мы все время мотаемся где-то и животных таскать. Вот 2 кошки с нами все время спрашивают, как они переехали. Ну, конечно, для кошек стресс был, да, Ну да. и приходилось. Ну, слава богу, переехали с нами и живы, и здоровы. Одна уже все скончалась уже по возрасту.
Так наши кошки вообще такие прям умнички. Они даже с нами в машине ездили, когда мы дома выбирали. Они 4 дня у нас катались в машине с утра до вечера. Да. Ну, Потому что мы не могли их негде оставить дома. оставить. Да. Там, где мы жили, там на квартире, ну, вот снимали домик, но их там оставить одних, они там все бы чуть нагадили, потом отвечают. Да, Давай они- на позитивной ноте. Они Хорош, чужих людей боятся. хорош про поэтому- кошек. Давай на позитиве. Да. Завтра у нас чудесный день. Сегодня был неплохой день, но ветреный. А завтра чудесный день. Ну что, мы сегодня очень много сделали тоже. Да при чем здесь дело? Я тебе про завтрашний день, ты мне На много улице делай. мы все равно. Завтра много чудесный день, дождливый. Да. На улицу не пойдем. Будем давить диван периодически по очереди. То ты, то я. И еще что-нибудь. Будем заниматься домашними делами. Ого. Что Диван давить. А мне надо же этот датчик движения на свет переставить. Ну вот у тебя Под крышей работа под как крышей раз. у тебя работа есть. О, хорошо, что завтра дождик. Я хоть наконец-то этот датчик переставлю. Ну Да. все, друзья, вместо заката сегодня 2 головы. Да. Пока. В понедельник мало просмотров всегда. И день будет такой А завтра сопливый. воскресенье. Может, мы выходной сделаем. Так завтра, в воскресенье, этот видик выйдет как раз завтра, в воскресенье. Да. А воскресный видик, когда будет дождик, мы, наверное, не будем снимать. И в понедельник устроим выходной. Ну, может, какую-нибудь тему озвучим. Отдохнуть, а? Все. Всего хорошего. До свидания.